Дочь актрисы из «Секса в большом городе» сменила пол. Саманта стала Сэмюэлем. Синтия Никсон, сыгравшая в сериале «Миранду», опубликовала совместное фото с сыном. Актриса Синтия Никсон, известная по сериалу «Секс в большом городе», поздравила своего 21-летнего сына Сэмюэла с окончанием колледжа. Известно, что родился Сэмюэл девочкой и носил имя Саманта. Совместное фото с сыном Никсон опубликовала на своей инстаграм-странице. «Я так горжусь своим сыном Сэмюэлом Джозефом Мозисом, который окончил колледж в этом месяце. Я приветствую его и всех, кто отмечает сегодня Trans Day of Action», — отметила актриса. Саманта Мозис родилась в ноябре 1996 года. Отцом является бывший бойфренд Синти. У пары также есть сын Чарльз, который родился в декабре 2002 года. В 2003 году у Никсон и Мозис расстались. Ранее сообщалось, что в Британии сменивший пол трансгендер решил вновь стать мужчиной. Новости от Корреспондент.нет в Telegram. Подписывайтесь на наш канал https://team.correspondent.net. По материалам сайта news.com.